Я, шутя, ее коснулся, не любя, ее зажег. Но, увидев яркий пламень, я, всегда мертвее, чем камень, ужаснулся и хотел бежать скорее, и не мог. Трепеща и цепенея, вырастал огонь, блестя. Он дрожал, слегка свистя, он сверкал проворством змея. Все быстрее он являл передо мною лики сказочных зверей. С дымом бьющимся мешаясь, в содержании умножаясь, он, взметаясь, красовался надо мною и над ней. Полный вспышек и теней, равномерно, неотступно рос губительный пожар. Мне он был блестящей рамой, в ней возник он жгучей драмой, и преступно вместе с нею я светился в быстром блеске дымных чар.